давайте разберем эту песню. Аккорды всего 4. ЕМ, HM, АМ и Д. В самом начале мы играем аккорд С. Просто поставили С, дергаем первую, вторую, третью, пятую вместе. Просто 4 раза дергаем. И потом ставим аккорд D и тоже дергаем 4 раза. Тут, только тут уже первую, вторую, третью, четвертую. Теперь ставим ЕМ. Это будет на пятой и четвертой струне второй лад. Тут мы дергаем шестую, третью, вторую, первую вместе. Получается 3 раза мы так дергаем. Потом дергаем третью струну, вторую, первую вместе и опять третью. Получается вот так. Теперь ставим HM, это барре на втором ладу, на второй струне третий лад, на третьей, четвертой струне четвертый лад. Тут мы дергаем вместе пятую, третью, вторую, первую. Тоже 3 раза дергаем. И потом также третью, вторую, первую, третью. Ставим АМ. АМ мы играем так же, как HM. То же самое. И потом ставим аккорд D. D мы играем так же, как все предыдущие аккорды, только басовая струна четвертая. И потом заново. Потом уже можно 2 круга так сыграть, потом перейти уже теми же аккордами, но в другую позицию. То есть ЕМ мы уже ставим как HM на 7-м ладу. Это будет барре на 7-м ладу, на 2-й струне 8-й лад, на 3-й, 4-й струне 9-й лад. Тут мы играем 5-ю, 4-ю, 3-ю, 2-ю, 1-ю. И потом проводим вниз-вверх. Теперь HM, это будет барре на 7-м ладу, на 5-й, 4-й струне 9-й лад. Играем то же самое, только вместо 5-й струны 6-я. То есть 6, 4, 3, 2, 1. И также вниз-вверх. Теперь этот аккорд сдвигаем на 2 лада назад. Это будет АМ. То есть барре на 5-м ладу, на 5-й, 4-й струне 7-й лад. И играем его как HM. То есть 6-й струны 6. Шестая, четвертая, третья, вторая, первая, вниз-вверх. И остался аккорд D, это барре на 5-м ладу, на 2-й, 3-й, 4-й струне, 7-й лад. Тут мы играем уже с 5-й струны. И начинаем заново. В целом, вот все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.